Что, познакомились уже? А вы знакомы? Знакомы? Интернет. А, ну, через интернет все знакомы. No lo sé todavía, la semana que viene, el lunes. Ahora me entreno, ¿no? Esta semana he llegado hace dos días y he estado descansando, recuperándome del viaje. Si te gusta, aquí estamos ahí. Pasa que no puse de suerte. Vivo ahí en Hollywood, no tengo coche. No tengo coche ni nada. Y... Bueno, cuando quieras aprender estilo mexicano, vente para acá. Claro. Este es un grupo, pero con estilo mexicano. He visto pelear de va para adelante mucho. No, para adelante podemos estar cansados. Sí, mira, fuerte. Ваня, где у тебя бой, кто соперник? Сент-Луис, американец. Говори погромче. Сент-Луис. А где бой будет? В Миссури. Число? 8 ноября. Соперник американец, забыл имя. Ты так с Диголой работаешь? Да. Платит он, нет? А? Платит деньги? Еще как. Еще как, да? Ну так а долг когда дашь? Да я шучу. Él tiene carácter bien fuerte, yo también tengo carácter fuerte. Si la es posible. Él tiene carácter bien fuerte. Ya tiene carácter, yo también tengo carácter. Ok. Ayer, mira, yo no subo a las 10. Yo tengo un horario para ir a las 10. Él tiene también a las 10. Okay, llega a las 10. ¿Verdad? Yo lo yo pregunto a las 10. Yo tengo otros peleadores a las 11 y otro a las 11 y media a las 12. Él llega a las 10 y comienza a entrenar a las 11 y media. Pues ya está listo a las 11 y media. Si le quería hacer punto. Es un peleador que está en ascenso ahorita, para trabajar, hay que trabajar mucho en él. O sea, es mucho trabajo el que estoy haciendo con él. Yo le estoy su tiempo, su espacio a él. Yo tengo compromiso con otros peleadores que son que van a pelear campeonato del mundo 2 y tengo compromiso con ellos porque de los campeones mundiales, de los que pelean campeonato del mundo, pues de ellos vivo. Yo con ellos, con, ellos me pagan para poder entrenar a él. Si no tuviera esos peleadores, yo no puedo entrenar a él porque yo tuviera que trabajar. Y entonces yo tengo tiempo con él. Yo tengo que 4 o 5 años no ganar tiempo con él y yo espero que un futuro ganar, pero ahorita. Yo quiero que él me ayude cuando yo esté ocupado con profesionales, que no me ponga mala cara ni mal carácter, porque después me pone tenso y eso no me gusta. Чтобы не хочет, чтобы ссорились, чтобы приходил вовремя и чтобы тренировался в свое время. Потому что у него нужно время для других боксеров. И чтобы это, чтобы не было там проблем. Он тебе характер бен форте ayer. Ayer tuvimos el problema. Yo lo cité a las 10, comenzó a entrar a las 11 y media. Los de las 11 llegaron los de las 11 y comenzaron al mismo tiempo. Eso no es justo porque si ellos Что поздно начали, поэтому пришли другие боксеры, и он не смог с ними работать. Ok, dile, ayer estaban los manejadores de los peleadores, del deporte de León, el manejador estaba aquí y el manejador de Soto Caralas estaban aquí. ¿Cómo? Pero voy a estar con él y voy a dejar a los peleadores solo con el manejador, van a decir, ¿quién te está entrenando? Вчера были боксеры другие, которые приходят со своими менеджерами, менеджеры видят, что он не мог с ними работать, поэтому... Él tiene que entender y él me tiene que ayudar. Yo estoy, чтобы ты ему помог, чтобы проблемы... Yo estoy invirtiendo mucho tiempo y mucho trabajo en él con la esperanza que en un futuro vamos a ganar dinero. Он хочет с тобой работать, потому что в будущем, чтобы хорошие бои были, надо выиграть, но ему нужно то время. Yo tengo mucha esperanza en él y estoy trabajando bien fuerte con él. Yo no gano con él. Ваня, ты автоматом попадаешь в реалити с его жалобой. Yo también puedo ganar toda la semana. Thank you.
Что, до чего вы с ним договорились? Ну, тренер мне понравился, мы просто поговорили о боксе, о том, как он тренирует и вообще его философии бокса. И мне нравится, потому что он говорит, что ему не нравится, когда его боксера бьют, он старается работать так на атакой и на защите. Поэтому мне тоже такой бокс нравится, знаешь, потому что я не такой боксер, что люблю там удары пропускать, наоборот, люблю показывать защиту, люблю показать, что меня не бьют. И поэтому, конечно, я этого стремлюсь во всех боях, чтобы не пропускать ударов и, наоборот, самому наносить удары. Он тоже как бы с этим согласен и ему нравится над этим работать. Вот завтра договорились встретиться, сделать как бы пробную тренировку, на лапах подержать и ну, посмотрим. Я, конечно, с удовольствием поработаю, потому что тренер, у него большой опыт и во многих чемпионатах мира участвовал как тренер в углу знаменитых боксеров. И, конечно, приятно будет поработать с таким тренером, у которого опыт большой. Да. Петь, ну что, сегодня первая тренировка по приезду в Америку? Да. Как себя чувствуешь? Да, отлично, уже давно хочу тренироваться. Никак не могу дождаться нашей тренировки. Четыре дня тренировался и большое желание потренироваться. Отлично. Сейчас проверим, не заржавел. Климатизация не сказывается, нет? Вроде чувствую себя нормально. Сейчас посмотрим, когда буду тренироваться, почувствую как-то. Вроде сплю уже лучше, как бы поменялся уже, я думаю, организм. Все-таки у нас разница большая, 9 часов, и поэтому как бы вначале трудно. Сейчас попробуем на тренировке. Сегодня твой тренер будет Марио Моралес, да? Да, Марио Моралес. Опытный тренер с большим опытом, с большими сильными профессионалами работал. Хочу попробовать с ним потренироваться. Окей, что нравится в Штатах, что нет? Ну, нравится очень вот вообще спортзал и вообще как смотрел тренировки вчера, спарринги проводят, очень, конечно, хорошо. Нравится то, что много ребят в моем весе работают, чем будет возможность поработать, потренироваться с сильными боксерами и с лучшими тренерами. Это больше всего нравится. Hey, how are you? Good, how are you? Guy? Hello. That's all for time. Hey, baby. Петя, будет неплохо, если ты иногда будешь переводить. Тупо ничего не понятно. Despacito. La derecha nos va a darle vuelta despacito y luego vete fuerte. Vete fuerte. Ah, tira con. Pero para el codo, sí. Uno que se va como una bala. Como una bala, no. Para el codo. Así. Así, levántalo que sea como tipo volado. Ah, así. Como bala. Más rápido así. Cuerpo. Para el codo, para el codo, no sale. No, para el codo más. La mano, saca el codo. El codo, levanta el codo, este es el codo. Ahí, levántalo. Ah, ah, poquito más. Poquito más. Se hago como volado. Ah, menos. Más. Ahí, poquito más el codo. Vamos. Más a tu cuerpo. A lo que agarra todo tu cuerpo, tú lo vas a pegar ahí, vas a pegar lo que te agarra tu cuerpo, que agarras todo tu balance. Métete.
Петь, ну как у тебя прошла первая тренировка? Ничего, неплохо, понравилось. Понравилось им работать? Да, хорошо на рампах работает, неплохо. С подушкой с этой понравилось очень работать. Ну много, да, он тебе объясняет? Смотри, что так много объяснял тебе так. Ну да, очень сильно, очень много, немножко голову забил. Да, так, а вот все по-другому, и поезд, я смотрю, все по-другому, да, он показывает? Не, просто мне так нельзя делать, у меня спина, сколиоз называется, да, по-моему, позвоночник немножко кривой, и поэтому есть упражнения, которые мне нельзя делать. Остеохондроз ты имеешь в виду? Ну да, есть упражнения, которые мне нельзя делать. Вот эти, что я с ним делал, мне нельзя, потому что... А ты ему сказал? Да, я ему сказал, и поэтому перестали делать. Арабаша. И поэтому некоторые есть, что я не могу делать. Я ему сказал просто поэтому. Просто окей. Не знаю. Я прескачаю, но по-другому немножко. Так, неплохая тренировка, хорошая. Понравилась. Чисто мексиканский стиль. Да. Окей, ладно, беги в душ и поехали. Хорошо. Туда.